Здравствуйте, дорогие мои девочки и мальчики! Ну что, вы готовы слушать сказку на ночь? Тогда я начинаю. Сегодняшняя сказка называется «Лесной плакунчик», а написал ее Тимофей Белозеров. Шла по лесу Лена, споткнулась, упала и к деду плакунчику в гости попала. Приветливо дверью скрипела избушка, в углу на ушате дремала лягушка. Струился за печкою голос сверчка, из щелки сухого полена на лавке седого, как лунь старичка, сквозь слезы увидела Лена. «В какую ты глушь закатилась, Юла?» — сказал ей плакунчик нестрого. «Ну что ж, заходи, коль поплакать пришла, чего же стоять у порога? Уж я не обижу, уж я провожу, лесную дорожку тебе покажу». Плакунчик одернул цветной армячок, седую бородку зажал в кулачок и с грустной улыбкой промолвил: «Идем, уж ежели плакать, то лучше вдвоем». Лесная дорожка, грибы да морожка, в задумчивый ельник свернула дорожка. Плакунчик по ней не спеша семенит, привычно пылит лопатками. На шапке его колокольчик звенит, подснежник с тремя лепестками. В лесу тишина, только ели скрипят, да белки на ветках судачат. «Смотрите!» В гнезде сорочата кричат: «Зайчонок к плакунчику скачет!» Мелькнула, как мячик, пушинка хвоста, а вот и зайчонок кувырк из куста. «Плакунчик, плакунчик, я лапки отбил, бежал из осинника в слякоть. Мне ночью барсук на усы наступил, мне больно и хочется плакать». И Лена подумала: «Я не одна», взглянув на зайчонка со вздохом. «Поплачь с ним, плакунчик», сказала она, «совсем ему, бедному, плохо. А я подожду, на пеньке посижу, морожку на ниточку я нанижу». Плакунчик зайчонка погладил рукой, к холодному носу прижался щекой и только ладошкой провел по глазам, запрыгали слезы у них по усам. Проснулись в траве плясуны комары, заквакали жабы в озерах, запели в ручье молодые бобры, лисята затявкали в норах. В роще, на опушке, в поле и в ряму плакать и смеяться плохо одному. Поплакал зайчонок, устало вздохнул и уши рогулькой под елкой уснул. Лесная дорожка, грибы да морожка, в медвежий малинник нырнула дорожка. Лениво листву ветерок шевелит, скребется в ней, словно мышонок. В траве под кустом медвежонок скулит, объелся малины с просонок. На ягоды смотрит, а в рот не берет, сердито глаза непослушные трет. И Лена вздохнула: «Ведь я не одна», и снова ступила в сторонку. «Поплачь с ним, плакунчик», сказала она. «Поплачь, помоги медвежонку, а я подожду, на пеньке посижу, морожку на ниточку я нанижу». Плакунчик пригладил седые усы, глотнул из фиалки медовой росы, зажмурясь пахныкал, пахныкал, и вот тряхнул бороденкой, да как заревет! Моргнул медвежонок и тут же молчком слезу со слезинкой слезнул язычком.
причмокнул губами, сопя и урча, и радостно к маме задал стрекача. Лесная дорожка, грибы да морожка, неласковой, сумрачной стала дорожка. Плакунчик по ней босиком семенит, шуршит за спиной лопатками. Тревожно его колокольчик звенит, подснежник с тремя лепестками. Плакунчику грач закричал из гнезда на склоне крутого овражка. «Ну, где же ты ходишь? Случилась беда такая, что вымолвить тяжко!» «Синичье дубло разорила куница, не выплачет горе, погибнет синица! Ты должен помочь ей как можно скорей!» «Скорей!» – зашумела дубрава. «Скорей!» – раздались голоса снегирей и сверху, и слева, и справа. Плакунчику путь показали клесты, и он побежал, раздвигая кусты, по кочкам сухим и трухлявым, по ямам, по сучьям и травам. Бородку ему на плечо занесло, бежит он и видит пустое дупло. И вот у плакунчика сморщился нос, печально блеснули ресницы и брызнули частые бусины слез на желтую грудку синицы. А где-то в кустах прозвучало «Чувить! Чувить!» Перекликнулась в травах. «Давайте поможем ей гнездышко свить! Свить, свить!» Зашумела дубрава. И Лена вздохнула. «Чего же я жду? Уж лучше одна потихоньку пойду!» Пиликал кузнечик под шляпой груздя, кукушка вдали куковала. И первая теплая капля дождя на пыльную землю упала. И все расцвело, засверкало вокруг, и лес, и дорожка, и речка, и луг. Вот такая интересная сказка. Дорогие мои девочки и мальчики, я надеюсь, вы слушали внимательно. А сейчас пора посмотреть мультик и готовиться ко сну. До свидания, до завтра.